Друзья, всех приветствую. Вот мои несушки, которых я купил недавно, неделю назад. Они были больные. Можете посмотреть с моего прошлого видео, зайти на канал. Также подписывайтесь, ставьте лайки. Всем спасибо. Вот эти курочки, я их купил 26 штук по 500 рублей. 13 тысяч отдал за них, чтобы обновить мое основное поголовье. Вот. Они, как я купил их, привез, оказывается, они были больные. Все хрипели, кашляли прям сильно, очень сильно, не переставая вообще. Вот, и я вот, что я сделал, в первую очередь, еще они у меня съедали свои эти перья. Вот, что я сделал, вот, в первую же очередь я поставил им свой корм. Вот тут пшеница дробленая, кукуруза дробленая, овес дробленый, ячмень дробленый, жмых дробленый. Вот, поставил. Сразу же в том углу поставил, вот они уже докушали, ракушку и известковую крупу. Вот, и вот насчет перьев, вы как видите сами, уже не кушают они. Они все кушали, вот эти большие, маленькие, все съедали они. На полу, ну здесь на земле не было ни одного перышка, они все съедали. А вот сейчас вы видите, им без разницы, есть эти перышки, нет, уже у них этого нет, уже каннибализма. Вот вторая проблема, то что они храпели и кашляли. Вот я им поставил воду, разбавил с водой телазин 50 в порошковой форме именно. Сегодня уже 7-е сутки, что я им даю этот препарат, так скажем. Вот у них практически прошло полностью этот хрип и кашель. Только там у одной, второй курочки там есть. Там очень редко могут просто один раз покашлять. Хрип полностью прошел. Вот именно у одной-две курочки еще осталось вот этот кашель. Чуть-чуть вообще. Ну ничего, я все равно буду давать этот телазин еще 2 дня. Я думаю, уже полностью пройдет и у этих курочек. Вот. Курочки пока что не занеслись. Я вам все покажу, когда они занесутся, как будут нестись, какое яйцо будет, как я буду продавать ее, выгодно или нет. Я все это вам буду показывать, рассказывать. Выгодно это для меня в любом случае, потому что я и так сейчас яйцо продаю от моих старых курочек. Вот, на данный момент аж у нас одно яйцо за 20 рублей продаем, 30 десятков, 3 десятка по 600 рублей продаем. Вот, сейчас очень повысилась цена на яйцо. Вот, у них уже гребешки уже, как видите, уже развиваются вовсю, уже краснеют, значит уже, я думаю, в ближайшую неделю уже занесутся. Вот, ну, ждем, как говорится. Все, всем спасибо, подписывайтесь, ставьте лайки.